Здравствуйте, самые лучшие зрители! Меня зовут Полина. Встречались вам такие блоки, на которые смотришь и думаешь, как же это выкроили и сшили. А все гениальное просто. Самый интересный результат получается у блоков разрезалок. Для нашей сегодняшней работы приготовим полоски ткани разных цветов шириной 5 сантиметров. Определимся с раскладкой. Смотрите сами, как вам нравится. И приступаем к работе за швейной машинкой. Наша задача – сшить все полоски вместе длинными сторонами. Ткани подавайте равномерно, ничего не тяните. Готовую широкую полосу надо тщательно проутюжить, расправить все швы. И измерим ее ширину и из темной ткани выкроем полоску такой же ширины. Сложим их вместе лицом к лицу и сошьем вместе. Шов проложим с двух сторон, соединим все в трубу. Готовую деталь проутюжим и приступим к раскрою. С помощью широкой линейки разделим заготовку на равные прямоугольные треугольники. При этом гипотенуза будет совпадать со швом. Следите за правильностью кроя. Готовые детали разворачиваем и получаем очень интересные квадраты. Наполовину темные, наполовину полосатые. Обратите внимание на расположение полосок. В половине деталей в основании широкая желтая полоса, а в половине зеленая. Оказалось, что у меня совсем мало темной ткани. Получилось у нас 20 деталей. Размер их 19 на 19 сантиметров. Попробуем из них выложить красивый узор. Вариантов раскладки может быть очень много. Но что-то я поторопилась и очень быстро сочинила такой рисунок. Когда нас все устраивает, переходим к соединению деталей. Вы же знаете, что мы любим работать быстро и эффективно. Поэтому сшиваем квадраты моим любимым способом – вертикальными рядами. Шьем гирляндой, нитки не обрываем. В конце ряда, чтобы не обрывать нитки, переходим на кусочек ткани переходник. Когда мы соединим все детали вертикально, получается очень интересная конструкция. Все ткани держатся на нитках на соединительных швах. И остается только прошить все по горизонтали. И получилась у нас красивая заготовка для будущего лоскутного одеяла. Размер 70 на 86 сантиметров. Вот правда темной ткани у меня не осталось. Значит, будем придумывать какое-то продолжение. Просмотрим запасы тканей. Вот ведь в чем прелесть лоскутного шитья. Приходится придумывать и изобретать. Это зарядка для мозгов. Дорогие мои девочки, вы же понимаете, что я дала вам идею. Шейте, творите, вытворяйте. Уверена, что у вас все получится гораздо лучше, красивее и интереснее, чем у меня. Не ждите чудес, чудите сами. Ставьте классы, пишите комментарии, присоединяйтесь к нашим группам ВКонтакте, Одноклассниках и на платформе Дзен. Огромное спасибо всем, кто поддерживает меня на Бусти. С вами была Полина. Всем пока-пока и до скорых встреч!